А вы видели прыжки и кульбиты, которые делают бойцы в рестлинге? А в исполнении настоящих громил с весом за 200 килограмм. О, жуть! Я покажу вам самых огромных бойцов за всю историю рестлинга, которые творили невероятные вещи в ринге. Для понимания масштаба, в конце будет малыш весом около 400 килограмм. Лучше досмотрите. Родни Якозуна. И начну с Родни, известного под псевдонимом Якозуна. Один из самых массивных и титулованных бойцов. Какой был у него вес? Он достигал невероятных 240,5 килограмм на пике своей карьеры. Несмотря на самоанское наследие, Якозуна изображался по телевизору как японский сумоист, что подразумевало под собой торжественные выходы на ринг в японском стиле и ритуал с бросанием соли, как у профессиональных сумоистов. Якозуна был не только огромен, но и невероятно силен, что делало его зубодробительным соперником на ринге. Его искренне боялись все, ведь он даже случайно мог травмировать. Йокозун дебютировал в WWE в 1922 году и смог быстро достичь успеха, выиграв королевскую битву в 1993 году, а также одолев Бретта Харта и завоевав чемпионский титул WWE на WrestleMania 9. Но праздновал он недолго. Объявился эпатажный Халк Хоган, который уже через несколько минут отобрал пояс в спонтанном бою. За время своей карьеры Якозуна участвовал во множестве запоминающихся схваток с такими звездами, как Андертейкер, Лекс Люгер и Брэд Харт. Его фирменным приемом стал бансай дроп. Якозуна зажимал своего противника в углу, а затем прыгал на него всем своим весом. Бедные люди. К сожалению, его вес стал проблемой для здоровья. После ухода из WWE в 1996 году Якозуна продолжал набирать массу из-за старых пищевых привычек и отсутствия спортивной активности. Ходили слухи, что его вес даже достиг 345 килограмм. В итоге Якозуна ушел из жизни в 2000 году в возрасте 34 лет от пульмонального отека, вызванного его ожирением. Грустная история, но лишний вес никого до добра не доводил, хотя это и не самый большой боец в моем списке. Гигант Андре. Андре Рене Руссов, более известный как Андре Гигант, был одним из самых популярных французских рестлеров. Он впечатлял своими размерами. Рост 2 метра 24 сантиметра и вес 240 килограмм в расцвете своих сил. Но не все так просто. Эти невероятные параметры стали результатом его врожденного заболевания акромегалии. Это перманентный избыток гормона роста. Карьера Андре в рестлинге началась еще в далеком 1960-м, и он быстро стал популярен благодаря своим габаритам и силе. В 1973 году он присоединился к WWE и стал настоящим любимцем публики. Одним из самых знаменитых его противостояний стала война с Халком Хоганом, которая достигла своего пика в историческом матче на WrestleMania 3 в 1987 году. На тот бой пришло 93 тысячи зрителей, что стало рекордом на то время. На протяжении своей карьеры Андре демонстрировал не только силу, но и невероятную ловкость, выполняя удары и приемы, которые казались невозможными для человека с его размерами. Ну и, конечно, у него была своя манера ведения боя. Одним из его фирменных приемов был сидячий сплэш, когда он фактически давил своего оппонента всем своим телом. Вне рестлинга Андре тоже успел прославиться благодаря роли Фезика в фильме 1987 года «Принцесса-невеста». Его уникальная внешность и очень добродушный характер сделали его настоящим любимцем миллионов. Но, к сожалению, его здоровье ухудшилось из-за его акромегалии, про которую я уже говорил. И он скончался в 1993 году в возрасте 46 лет. В знак признания его вклада в развитие рестлинга, Андре посмертно попал в зал славы WWE, став первым членом этого почетного клуба. Джон Землетрясение. Джон Тента, более известный под рестлинговой кличкой «Землетрясение», был канадским профессиональным рестлером, вес которого в пике его формы достигал поразительных 209 килограмм. Он начал свою карьеру в рестлинге в конце 1980-х и присоединился к WWE лишь в 1989 году. Землетрясение быстро проявил себя, делая очень зрелищные бои благодаря своим габаритам и невероятной силе.
Он быстро вошел в ряды плохих парней того времени, завязав разборки с такими звездами рестлинга, как Халк Хоган и Воин. Его фирменный прием «сплэш-землетрясение» заключался в том, что он прыгал со второй веревки ринга и приземлялся на своего оппонента всей массой тела. Действительно землетрясение. На протяжении своей карьеры Джон демонстрировал впечатляющую ловкость для человека своего размера. Он с легкостью выполнял прыжки, броски и вертикальный сплэш, завораживая публику своим уникальным сочетанием размеров и атлетизма. После ухода из WWE в середине 1990-х Тента продолжил выступать в различных промоушенах, прежде чем ушел на пенсию в 2004 году. Он умер в 2006 году в возрасте 42 лет от рака мочевого пузыря. Вклад землетрясения в мир профессионального рестлинга трудно переоценить. Но мы идем дальше. Там будут еще более крупные ребята. Кинг-Конг Банди. Ну и куда без знаменитого Кинг-Конга Банди, Кристофера Алана Пейлса. В разгар своей карьеры его вес достигал сумасшедших 205 килограмм. Банди начал свой путь рестлера в 1980-х и присоединился к WWE уже в 1985 году. Его внушительный размер и агрессивное поведение сделали его настоящим злодеем и антагонистом Халка Хогана и Андре Гиганта. Одним из фирменных приемов Банди был лавинный сплэш, во время которого он загонял своего оппонента в угол и обрушивал на него всю массу тела. Одним из самых известных его поединков стал бой на WrestleMania 2 в 1986 году, где он бился против Халка Хогана в матче за чемпионский пояс WWE в стальной клетке. Матч получился жестоким. Оба бойца активно использовали сталь клетки в своих интересах. В итоге победу одержал Хоган, но выступление Банди окончательно закрепило его статус одного из главных злодеев лиги из-за неспортивного поведения во время боя. Банди отличался своей способностью выдерживать огромный урон и наносить еще больший в ответ. Его поединки часто были достаточно медлительными. Он тянул время и выматывал оппонента, чтобы в итоге закончить бой своими фирменными приемами. После ухода из WWE в 1988 году Банди продолжал выступать в различных промоушенах, прежде чем ушел на пенсию в 2007 году. Биг Шоу. Ну и раз речь зашла про ветеранов, то тут я просто обязан рассказать про еще одну легенду рестлинга среди тяжеловесов. Пол Уайт II, более известный под псевдонимом Биг Шоу, американский профессиональный рестлер, который более 2 десятилетий провел в ринге WWE. На пике своей формы его вес достигал сумасшедших 198 килограмм. Биг Шоу является одним из самых крупных и успешных тяжеловесов в истории профессионального рестлинга. Карьера Биг Шоу началась в WCW в 1995 году, где он быстро зарекомендовал себя как доминирующая сила на ринге. В 1999 году он перешел в WWE, где провел одну из самых ярких карьер в истории лиги. За время своего пребывания в WWE Биг Шоу завоевал титулы чемпиона WWE, чемпиона мира в тяжелом весе и чемпиона мира ACW. Неплохо, не так ли? Одной из наиболее впечатляющих черт Биг Шоу является его долговечность в спорте. Несмотря на свои огромные размеры, он смог сохранить высокий уровень выступлений, когда ему пошел 5-й десяток. Его способность адаптироваться к различным эпохам и стилям рестлинга сделала его самым стабильным рестлером в WWE на протяжении более 20 лет. Настоящий ветеран своего дела. Ну а мы идем дальше. Вейдер. А вот еще один здоровяк старой школы – Леон Аллен Уайт, более известный под псевдонимом Вейдер, был настоящим монстром с весом практически 200 килограмм. Уайт начал свою карьеру в рестлинге в 1980-х и быстро зарекомендовал себя как один из самых агрессивных тяжеловесов в лиге. Вейдер всегда выступал в маске злодея, запугивая своих противников размерами, силой и ловкостью. Он был известен своим жестоким, ударным стилем на ринге, а его матчи часто становились кровавым месивом. Его фирменный прием – Вейдер Бомб. Он спрыгивал с верхнего каната ринга, приземляясь на своего противника. На протяжении своей карьеры Вейдер выступал в различных промоушенах по всему миру, включая WWE, WCW и NGPW. Он завоевал множество чемпионских титулов, включая чемпиона в тяжелом весе WCW, а после уже ушел на покой, значительно сбавив в весе. Гонзалес.
Ну и куда же без Хорхе Гонсалеса? Это аргентинский профессиональный рестлер и баскетболист, рост которого составлял невероятные 2 метра 32 сантиметра, а вес 190 килограмм во время его выступлений в WWE. Настоящая гора. Гонсалес начал свою карьеру в рестлинге в начале 1990-х и присоединился к WWE в 1993 году. Он играл роль дерзкого злодея, который всех устрашал своими габаритами. Впервые гигант Гонсалес был представлен публике WWE на Royal Rumble 1993, где он выбил из турнира несколько ведущих звезд. Самым запоминающимся в его карьере стало соперничество с Андертейкером на WrestleMania 9. Несмотря на все его усилия, Гонсалес в итоге был побежден, но бои получились очень захватывающие. Хотя пребывание гиганта в лиге было относительно коротким, его влияние на компанию нельзя отрицать. Его уникальный вид и невероятные размеры сделали его легендарной фигурой в глазах фанатов. После ухода из WWE в 1993 году Гонсалес продолжил выступать на независимой арене, прежде чем ушел из спорта в конце 1990-х. Затем он пробовал себя на актерском поприще, появившись в таких фильмах, как «Флинстоуны» и «Длиннейший ярд». Но как-то не заладилось, а возвращаться в большой спорт уже здоровье не позволяло. Кстати, а видели самого сильного рестлера за всю историю? Марк Генри. Марк Генри, известный также как самый сильный человек в мире, американский пауэрлифтер, олимпийский тяжелоатлет, стронгмен и профессиональный рестлер. Да, это настоящая груда мышц с весом 180 килограмм. Генри начал свою карьеру рестлера в 1996 году и на протяжении более 2 десятилетий оставался очень заметной фигурой в WWE. Его сила в ринге впечатляла. Он мог выполнять невероятные трюки, от прыжков и кульбитов до силовых шоу, когда он таскал несколько прицепов голыми руками. Он завоевал титул чемпиона мира в тяжелом весе и чемпиона ECW, утвердив свой статус как одного из самых лучших тяжеловесов лиги. Генри также провел запоминающиеся матчи против таких звезд, как Андертейкер, Кейн и Биг Шоу. Одним из самых известных моментов в его карьере стало его эмоциональное прощальное выступление в 2013 году на шоу RAW, где он заявил о завершении карьеры, только чтобы затем устроить неожиданную атаку на Джона Сину. Этот неожиданный поворот привел к напряженному противостоянию между двумя мужчинами, в котором Генри в конечном итоге проиграл. Несмотря на свое агрессивное поведение в ринге, Генри также известен своим добрым сердцем и благотворительной работой вне рестлинга. Он участвовал в работе различных организаций, поддерживающих малообеспеченных детей, и использовал свою платформу для привлечения внимания к важным социальным вопросам. В последние годы Генри перешел на закулисную роль в WWE, работая продюсером и наставником для молодых талантов. Майкл «Максимальная вместимость» Станко. Но помните, я обещал показать невероятных тяжеловесов с массой более 300 килограмм. И первый из них, Майкл «Максимальная вместимость» Станко, был необычайно крупным рестлером, весившим 295 килограммов при росте всего 185 сантиметров. На ринге он не мог выполнять зрелищные приемы или же быстро двигаться, что сделало его типичным медленным силовиком-громилой. Однако у Майкла была харизма, и он успешно ее использовал, играя роли беспринципных злодеев на различных независимых рестлинг-площадках. Его карьера длилась более 10 лет, с 2001 по 2012 год, и включала выступления на многочисленных инди-шоу. Трагично, что в конце его карьеры Майклу диагностировали рак толстой кишки. С этим страшным заболеванием он боролся 3 года. Когда стало очевидно, что выздоровление невозможно, Майкл принял решение открыть интернет-сбор средств на свои похороны. Необходимая сумма составляла всего $5000. К сожалению, к моменту его смерти нужная сумма так и не была собрана. Майкл умер в возрасте 47 лет, оставив после себя память о себе как о чрезвычайно талантливом артисте ринга с несгибаемым духом. Уильям Копп. Ну и абсолютный рекордсмен за всю историю рестлинга – Хэппи Хамфри, настоящее имя которого Уильям Копп, стал иконой рестлинга благодаря своему невероятному весу. В среднем он весил 364 килограмма, а в пиковые периоды его вес даже превышал 400 килограмм.
Хамфри вышел на ринг в 1953 году и с тех пор остается самым тяжелым рестлером всех времен. Его внушительные размеры привлекали внимание публики, но жизнь Хамфри была полна трудностей из-за лишнего веса. Его карьера в профессиональном рестлинге длилась почти 10 лет, в течение которых Хамфри столкнулся с множеством неудобств. Ему приходилось переделывать машину для банального передвижения, и он часто застревал в креслах, что иногда требовало помощи службы спасения. Тем не менее, Хамфри считался одним из лучших рестлеров в технике приемов ударов и правильного падения на ринг, благодаря чему он сохранял высокий профессионализм даже при своих размерах. В 1962 году, когда Хамфри стало трудно проходить даже 10 шагов без отдышки, он серьезно взялся за свое здоровье. Он перенес операцию по удалению жира, благодаря которой потерял 45 килограмм, а затем обратился в клинику и строго придерживался диеты. За 2 года Хэппи Хамфри смог похудеть до 105 килограмм и даже был отмечен в книге рекордов Гиннесса. Однако, к сожалению, со временем он снова набрал вес. Уильям Коб умер в 1989 году от сердечного приступа в возрасте 62 лет. Заключение. Как вы можете понять, жизнь рестлера-тяжеловеса весьма красочна, но чаще всего недолговечна, ведь лишний вес никогда не идет на пользу. Поэтому лучше зарабатывать деньги более безопасным путем. Например, если вы умеете писать сценарии, монтировать видео или занимаетесь озвучкой, то добро пожаловать в нашу команду. Ссылка на телеграм-бота будет в описании. Спасибо за просмотр и до встречи в следующих видеороликах. Пока!